Всем привет! Сегодня расскажу вам про чайник фирмы Китфорд. Модель у него КТ-671-4. Вариаций данного чайника на сайтах очень много. То есть цвета вы можете выбрать разные. Вот у меня розовый. Есть также золотистый, черный, белый, голубой. То есть выбрать вы можете себе абсолютно любой, какой вам понравится. Чайник мощностью 2200 ватт, очень мощный, я считаю, ну, как, в принципе, обычный чайник. Объем у него 1,7 литров, то есть тоже, в принципе, стандартный. У меня был чайник также этой фирмы Китфорд на 2 литра, то есть, ну, 1,7 небольшая разница. Чайник достаточно мощный и широкий, большой. Он устойчивый, что очень мне нравится. Здесь есть вот такая вот лапка включения, то есть когда вы включаете, он загорается. Давайте сразу включим его, посмотрим, через сколько минут он закипит. Включаем. Чайник сделан из нержавеющей стали, как заявляет производитель. Действительно, это сталь, не пластик, что, соответственно, ну, лучше гораздо, чем пластик, потому как, когда кипятится пластик, то это не очень полезно, так скажем. Ручка, написано, что из пластика. Ну, ручка, да, не настолько прочная, кажется, но достаточно хорошая. Крышечка. В носике чайника есть ситечка для того, чтобы не просачивался к вам накипь, которая все равно образуется в каждом чайнике. В принципе, чайником я довольна. Кипятит воду достаточно быстро, как и другие любые чайники. Не такой шумный, как некоторые бывают чайники. То есть у меня были чайники другой фирмы до этого, были немножечко шумноватые. Этот не такой шумный. Пока чайник кипятится, давайте посмотрим, что же положил нам производитель в коробке. То есть чайник был в коробке у нас. И у него были вот такие вот всякие листовки для участия в конкурсах. Различные. Гарантийный талон. Ну, как обычно, не заполненный. Так покупали в интернет-магазине. Ну и, конечно же, инструкция к чайнику. Также в подарок был магнитик. Очень радует, что данный производитель заботится о своих покупателях, дарит подарочки. Очень приятно покупать данную технику. Помимо того, что техника достаточно качественная и по цене, ничем очень хорошая по цене, то производитель еще кладет туда подарки. То есть очень приятно. Подождем, пока чайник закипит. Уже прошла 1 минута, даже чуть больше. Внутри чайника есть железная такая, на все основание чайника железная стоечка. На этой стоечке есть указатель максимум, то есть полосочка. То есть выше этого максимума производитель не рекомендует заполнять чайник. Ну, я думаю, что все это прекрасно понимают. Единственный минус в электрических чайниках, который мне не нравится, это достаточно короткий шнур. То есть шнур буквально вот небольшой. Розетка у меня за чайником прямо. Вот на коробке написано длина шнура 78 сантиметров. Ну, маловато. Если ставить чайник куда-то в дальнее место, то придется либо использовать переноску, либо ставить куда-то вблизи розетки. Что не совсем удобно, но, к сожалению, это во всех чайниках так. Чайник практически уже закипел. Горячий практически. Крышечка тоже сделана из металла, то есть не пластик, а металл. У него по краям идет пластиковый вот такой ободок, внутри кусочек по краям идет металлический
наоборот, извиняюсь, внутри пластиковая идет крышечка. Чайник уже закипает, судя по всему, потому что он уже немножечко пошатывается. Всегда, когда покупаете новый чайник, обязательно кипятите воду первый раз и ее выливайте, чтобы, так скажем, выкипятить все оттуда производственные смазки, запахи и так далее. Во многой технике бывает при первом использовании запах пластика или чего-то еще. В этом чайнике нет этого, так как, еще раз повторю, он не из пластика, а из нержавеющей стали. Чайник уже закипает. Все, чайник закипел, сам отключился, соответственно. Очень довольна чайником, как сами слышали, что он не шумный, закипел буквально за 3-4 минуты, поэтому абсолютно полный. На всю поверхность я заполнила его. Поэтому чайник я вам рекомендую к покупке. Выбирайте свой цвет, который вам нравится, и приобретайте.